Итак, ваше следующее задание – это торт. Ух ты, здорово! Пора начинать. Ого, смотри-ка, у Рокси шоколадный фонтан. Именно так, потому что в центр своего шоколадного торта я помещу этот роскошный фонтанчик. А по бокам украшу его киткатами и, конечно же, моими любимыми конфетками M&M's. Они такие яркие и красивые, что будут прекрасно смотреться на моем шоколадном торте. Вау, как же круто получилось!